Миссия письма те ж саме, Евангелие от Луки российской мовою. В те дни вышло от кесаря Августа повеление сделать перепись по всей земле. Эта пер, перепись была первая в правлении Кириния Сирии. И пошли все записываться, каждый свой город. Пошел также Иосиф из Галилеи, из города Назарета, в Иудею город Давидов, называемый Вифлеемом, потому что он был из дома и рода Давидова. Записаться с Марией, обрученную ему женою, которая была беременна. Когда же они были там, наступило время родить ей, и родила сына своего первенца, и спеленала его, и положила его в ясли, потому что не было им места в гостинице. В той стране были на поле пастухи, которые содержали ночную стражу у стада своего. Вдруг пристал им ангел Господень, и слава Господня сияла их, и убоялись страхом великим, и сказал им ангел: Не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. И вот вам знак. Вы найдете младенца в пеленах, лежащего в яслях, и внезапно явилось с ангелом многочисленное воинство небесное, славящее Бога и взывающее, слава высших Богу, и на земле мир в человеках благоволения. Когда ангелы отошли от них на небо, пастухи сказали друг другу, пойдем в Вифлием и посмотрим, что там случилось, о чем возвестил нам Господь. И поспешил пришли и нашли Марию, Иосифа и младенца, лежащего в яслях, и, увидев же, рассказали о том, что было возвещено им о младенце Сем. И все слышавшие дивились тому, что рассказывали им пастухи, а Мария сохраняла все слова сии, слагая в сердце своем. Очень дивное и чудное место, которое возвещает о рождении нашего Спасителя, который принес спасение в мир. И здесь мы читаем, что когда ангел возвестил, пристал пред пастухами и возвестил им эту благую весть, конечно же, они были внезапно застигнуты в такой ситуации, какой они находились, и это было неожиданно для них. И они, до конца не понимая всего то, что им возвестил ангел, поверили этой благой вести и пошли туда увидеть этого младенца и вот эта весть которая здесь было сказано что и будет радость всем людям и спасение всем людям это самая главная весть здесь почему если мы хоть на минуточку задумаемся над этой вестью которая была возвещена тогда если мы читаем предыдущие книги Старого Завета, когда Господь вывел еврейский народ из египетского рабства, и когда Он говорил с Моисеем, то только Моисей приближался к Богу, потом приходил, и люди даже прятались от, от этой славы, прятались, чтобы не видеть, боялись, чтобы не умереть. А тут такая весть, сам Господь, воплотился в этого младенца и пришел и приблизился настолько близко к людям, что люди не могли даже представить, кто такой в этом младенце и что он принес и как он приблизился, насколько близко к людям, к грешным людям. И те люди, которые жили на тот момент, были блаженны, потому что они видели это, прикасались к Иисусу Христу, говорили с Ним и видели Его воочию, Видели. Кто видел меня, тот видел Отца Моего, сказано в Писании. И это была великая благодать и благоволение Божие, чтобы приблизиться так к людям, показать свою отцовскую любовь. Он исцелял людей, перевязывал им раны, исцелял от всяких духовных и телесных болезней на то время. И люди получали каждое свое, получали спасение. Многие люди поверили. И эти пастухи, эти люди, которые поверили, пришли и понесли дальше эту весть. Она дошла до наших времен, и мы, дорогие братья и сестры, являемся свидетелями того момента, когда Бог приблизился к человечеству, к людям грешным людям, чтобы спасти от вечной погибели, чтобы даровать это вечное спасение в своем Сыне. И сейчас он пребывает Духом Святым здесь, на этой земле. И до сих пор празднуется этот праздник спасения, праздник того, что Иисус Христос пришел и показал в себе Отца Небесного, Его любовь, Его милость. Дорогие братья и сестры, давайте не забывать об этом, Всю свою жизнь, до, до того момента, когда мы придем в ту вечную обитель, которую Господь нам обещал в своем Сыне, давайте Его славить всегда, не только в этот специальный день, когда люди празднуют Рождество, но всегда будем славить Его за то, что Он родился в наших сердцах и подарил нам спасение. Слава Ему за это великое во веки веков. Аминь. Помолимся.